Сегодня на этом месте В Доме Божьем Аминь Слава Божьему Богу Аллилуйя Аллилуйя Ну что улыбнемся Слава Иисусу Христу Что мы пришли живы Аллилуйя Слава Господу Слава Богу что мы сегодня здесь На этом месте Что мы можем быть в Доме Божьем Можем слушать Слово Божье Можем прославлять славить Господа, поклоняться. Может, знаете, я вам скажу одно, что это радость. Радость, когда ты идешь в Дом Божий. Радость, она должна быть в нас, эта радость. Даже когда ее нету, этой радости, ты должен понимать, что придя в Дом Божий, Бог тебе даст мир. Бо Он дает мир. Никто не может тебе дать мир. Мир тебе не даст мира. Мир может дать тебе чуть-чуть, чуть-чуть мира. Больше тебя не даст. Мне. А Бог дает мир самое главное кому? Душе твоей. И успокоится душа ваша. Где? В доме Божьем. Но самое главное, чтобы это было наше желание. Желание Бога есть всегда. А если у нас желание? Если есть, есть у нас хотение прийти в Дом Божий? Вот это выбор человека. Бог не может ему запретить. Бог не может его заставить. Бог только сказал, я даю право выбора тебе. А ты выбирай, выбирай, идти со мной, иметь жизнь или идти своей дорогой, своим выбором. А третий выбор еще есть один. Куда? Мы все. туда, преисподня. Вот это выбор. И человек выбирает. И слава Богу, что мы с вами выбрали что сегодня прийти в Дом Божий, прославить нашего Бога, поклониться нашему Богу и услышать Слово Его. Я думаю, услышим мы сегодня Слово Божье. Слава Богу. И знаете, перед первой молитвой я хотел бы зачитать Псалом Псалом 118, давайте откроем с вами. И 118 хороший. Псалом такой, слава Господу. Здесь все есть. Ну, я хотел бы зачитать из стих 166 по 170 стихов, по, по 175. Аллилуйя. Читаем. Уповаю на спасение Твое, Господи. И заповеди твои исполняются Душа моя хранит открови... душа моя хранит откровения твои, и я люблю их крепко. Слава нашему Иисусу Христу. Аллилуйя. Храню повеления твои и откровения твои, ибо все пути мои перед тобой. Да приблизится вопль мой пред лицо Твое, Господи. По Слову Твоему вразуми меня. Да придет моление мое пред лицо Твое. По Слову Твоему избав меня. Уста мои произнесут хвалу, когда ты научишь меня уставам Твоим. Аллилуйя. Язык мой возгласит Слово Твое, ибо все заповеди Твои праведны. Библия Твоя верна, Библия Твоя праведна. Не есть только, есть истина. Аллилуйя. Да будет рука Твоя в помощь мне, ибо я повеление Твои избрал. Когда мы избираем Господа, рука Божья где? С нами. Аллилуйя. Жажду спасения твоего. Вот. Что первое было, уповаю на спасение твое, Господи. И здесь жажду спасения твоего, Господи. И закон твой утешение мое. Да живет душа моя и славит тебя. И суды твои, да, помогут мне. Аллилуйя! Слава нашему Господу! Мы благодарим нашего Бога за то, что Он есть упование наше и спасение наше. Аллилуйя! И вот дальше Он говорит, аллилуйя! Жажду спасения Твоего! Мы жаждем спасения Божьего. Скажите? чтобы в нашей жизни было спасение Божье. Это самое. Божье спасение ⁇ это спасение наше. И мы жаждем с вами быть спасенными и увидеть Иисуса Христа где? На небе. Мы придем его в Царство. Я думаю, главное нам, чтобы Бог нам давал силы дойти до конца. Главное не начало, а главное конец. Аллилуйя. И я думаю, что каждый из нас жаждет спасения. Каждый из нас жаждет дойти до конца. Аллилуйя. И давайте помолимся. И знаете, чтобы Бог нас благословил сегодня, чтобы это служение было наполнено Духом Святым, и чтобы Господь вел это служение, и чтобы только слава Божья была на этом месте. Это самое главное. И самое главное, конечно, чтобы люди получали спасение, чтобы люди могли принимать Христа, чтобы люди могли, даже если согрешил где-то, принять и сказал, Господи, я жажду спасения Твоего. Господи, я каюсь и принимаю спасение Твое. Только Ты спасите мой. Давайте поднимемся на наши ноги. И в этой первой молитве поблагодарим Бога. Аллилуйя.